цей святковий день, не дивлячись на пасмурну погоду, ми включимо сонце і розженемо хмари. Опішає следує: я перенес всю війну в овочі. І організацію ведення бою. Дітельно. Мене вділяють два факти війни. Первое. что когда отступали наши солдаты, от рядового до офицера все были уверены, что победа придет в 1941 году. Как бы ни было тяжело, были уверены, что будет победа. Вот это меня и поныне удивляет. Настолько была глубокая вера. И второе, так, по магистрали Минск, Орша, Брянск, Москва. Катилась лавина железной техники день и ночь. Понимаете, поток, вот лава, вулканическая нашла сила, которая поставила стенку этому металлу, остановила и погнала назад. Скажите, вот вы знаете, что означает георгиевская ленточка? Вот эти два цвета, черный и оранжевый. Червоный, оранжевый, цвет колер Я так думаю, радості якогось вогню, можливо. Вогонь це символ життя. А чорний це символ того трауру і тої втрати, яку ми отримали внаслідок е, цієї війни страшної. Що для вас означає відбрання? Ну, это победа, то, что свобода в, Украине настала. Только в Украине? Нет, вообще во всем мире. Мы сейчас навчаемся в військово спортивному лицее, то мы очень, очень готовимся до этому свято. Ну, можете сказать, когда началась Вторая мировая война? 42-й рік. В каком? 42-й. В 42-м, да? Да. Скажите, но вот вы помните, вот, что означает вот эта вот ленточка? Траур. Траур? Георгійська ленточка це символ землі і крові. Тобто це символ великої вітчизняної війни, яка символізує пролиту кров на нашій землі, в на нашій державі. Спасіба деду за победу, за кожний стоявший дом. Смотря вы депутат у нас районной рады. Районной рады, так, поштырняла. Ну вот Георгиевская ленточка это э, символ э, вот такой победы. вот. А вот два цвета на ней что означают? Оранжевый и черный. Ой, вы знаете, я, честно говоря, ще... Мы затрудняюсь трошки с ответом. Но это же символ победы. его. так, я знаю. Скажите, вот как нынешняя молодежь относится к этому празднику? Ну, как правило, это один из тех немногих праздников, которые такие объединяют Украину, не разъединяет. Ну, это как на мой взгляд. Скажите, вы знаете, вот тогда хорошо, вот у вас георгиевская ленточка, вот что она означает? Это вообще-то не георгиевская, это гвардейская. Георгиевская ленточка не, не была никогда использована с 1918 года. Это гвардейская. Она использовалась для гвардейских частей, как обозначение их символ мужества. Ну, вообще-то это георгиевская ленточка. У георгиевской ленточки вот такой рассвет, как у вас. А у вас просто, да. У меня, у меня, у меня больше рассвет, как гвардейская. Ну, а вы знаете, что, что означает два цвета георгиевской ленточки? Я знаю. Это мужество и смерть. Они идут рядом. Вот Георгийская ленточка, что она означает? Коричнево-оранжевый цвет. Не знаю, честно. Но вы вообще историю войны знаете? так слышал Скажите, а когда началась Вторая мировая война? Ну, в 41 -м. Ну, это великой Отечественная, а мировая? Чего такие вопросы задаешь? Я не знаю. Я забыла. Две войны воевал. События венгерские. Третье. Трижды ранен. Дважды контужен с того света подняли, с того света подняли. Я дважды рождение должен быть. Вот так. С праздником вас. Вас тоже. Скажите, а какой сегодня праздник? 9 мая. А день это... защиты. Ой, я даже не знаю, день армии. Да или что? Мама, что сейчас? Так сегодня день армии. Я не задеть защитника Отечества, да? Да, правильно. Вот теперь полная свобода слова при нашем, так сказать, президенте и при всех есть возможность, но уже нема то здоровья и нема те гроши, чтобы заработать уже трудно, но тем не менее мы будем идти вперед и будем довольны тем, что мы маем. Я сказал наш первый Кравчук, что мы маем, то маем. И я за все хорошее. Фронт, шах, дружба. Ура! Вы носите георгиевскую ленточку. Вот вы знаете, кто ее вел? Ну, конечно, это царская армия вела георгиевскую ленточку. Что именно? Боже, я не историк, я экономист. Ну, георгиевская ленточка, скорее всего, что это Александр Третий. Это Екатерина Вторая была. Екатерина Вторая? М да, может быть, я видела фарфор э, с ге георгиевскими знаками, да, фарфор уже с георгиевскими. Боже, ну извините, я не историк. Означает победы. Ну, а кроме того, вот два этих цвета, оранжевый и черный, что они могут означать? Огонь и смерть, насколько я знаю. Я ела гречку, у меня она застряла в зубах, может, неудобно мне интервью давать? Да нет, у вас все нормально с зубами. Волнуетесь? Точно. Я уверен. <связь> да. Скажите, что сегодня за праздник, что вы так одеты? Я думаю, что день победы. А что для вас означает этот праздник? Я думаю, что мы самые крутые в мире. <связь> <связь> мы это кто? Наш народ, на бывший СССР. Скажите, а вы помните, когда началась Вторая мировая война? Вторая? Э -э значит, в каком? Я знаю, в сорок первом, а в сорок пятом закончилась. Про вторую мировую войну. Мировая война не волнует, я знаю, что будет скоро третья. Вот у вас Георгиевская ленточка. Вы знаете, что означает два цвета на этой ленточке? Черный и оранжевый. <соспорожие> не <это> знаете? <соспорожие> ну а помните, когда началась вторая мировая война? Да. <соспорожие> Георг... в каком году? Вторая <соспорожие> мировая. В 39-м, если не ошибаюсь, да? Вот что означает вот эта ленточка? Это Георгиевская ленточка. А Это что? По -по Победа носит. Скажите, а что означает ее два цвета? Черный и оранжевый. Вот этого я не знаю, честно. Черный и оранжевый. Не знаю. Я знаю, что когда она у меня была на машине, на, на антенне, у меня просто... На машине была георгиевская ленточка. Ну, я хотела просто всем показать, передать свои красиво, чувства, было и, чтобы было красиво. Ну, то есть не на, на самой машине, а, на, а просто на антенне. И э, мне покалечили машину из-за того, что я с георгиевской ленточки, То есть получается, что кому-то мы не нравимся. Сьогоднішній день я хочу привітати всіх ветеранів, побажати їм міцного здоров'я, успіхів, благополуччя і подякувати їм за те, що вони зробили для нас. Ми не забудемо ніколи. І будемо передавати його від поколінь до поколінь. Довго жити, здорово, здоров'я, звісно, життя. Ну всього хорошого. Можу тільки бажати здоров'я. Здоров'я, мирного неба і тільки дякувати тому, що завдяки їм. у нас сегодня возможность жить, работать, развиваться. Ну а свято, вы видите, мы стараемся, делаем, чтобы каждый год было все лучше и лучше. Ветеранам бы пожелал бы жить еще много-много лет. Нам очень нужен их пример. А, а молодежи? А молодежи успеть перенять этот пример, пока мы это еще им можем и имеем такую возможность. Ну что, праздник 9 мая, День Победы подходит к концу. С вами была программа «Фактов». Смотрите нас на YouTube. oh